10 лет жизни было нормально, ну, 30 лет случилась беда, вот что я сюда попал, потрапал. А мне 59 лет, 66 -го года на За что вы сюда потрапали? Забыл двух особ. Ну, там так вышло, что я захищал, а в результате вышло так, что Последствию решили, что я все-таки убил э, с другой целью. Ну, а суд есть суд, он же еще при Кучме был, при первом сроке Кучмы еще на то время. Ну, так решили. Расстрел дали, три года под расстрелом просидел. Маете надею выйти на свободу, так? Ну, конечно, маю. 29 лет уже много. Может, все-таки хоть что-то такое получится и сейчас заражешь же то же самое скоро суд будет уже все получится должно главное чтобы жизнь не закончилась все-таки жить то было такое